что? Давай. Что мяукаешь ты, кот? Я забыл о двери, кот. Умоляю, наберите. В дом попасть мне помогите. Давай, набирай. Мы коту набрали. Кот, давай ручку набирай. Он такой простой. 500. Па-па-па-па-па-па-па. По-по-по-по-по-по-по. Па-па-па-па, па-па-па-па. В дом попасть мне помогите. Па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па. Па-па. Он такой простой, 500. С длинным батоном под мышкой из булочной шел мальчишка. Следом с рыжей бородкой пес семенил короткий. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Маленькими шагами. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Мальчик не оборачивался, и батон укорачивался. Па-па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па-па. А вот здесь булочная. Следом с рыжей бородкой пес семенил короткий. Мальчик не оборачивался. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. И батон укорачивался. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Уселся воробышек рядом со мной. Не трусишь? Спросил я. Ты что же ручной? Я дикий, сказал он, слетев на скамью. Бросай бутерброд, а не то заклюю. Уселся воробышек рядом со мной. Та-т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 а. Не трусишь, спросил я, ты что же ручной? Па-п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 а. Я дикий, сказал он, взлетев на скамью. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бросай бутерброд, а не то заклюю. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Барашки, барашки, барашки на речке. Какие барашки? Сказали овечки. Какие барашки? Ну где они, где? Барашки не могут ходить по воде. Но пенятся, пенятся волны кудряшки. Барашки, барашки на речке, барашки. Ой, как у нас тут красиво. А, это же у нас жила-была очень добрая ворона. У нее было гнездышко, и там лежали яйца. Когда ворона улетела к ручью попить на 5 минут, прилетела кукушка. Яйцо одно выкинула, разбила и свое положила. Желтенькое. Ворона прилетела, села на гнездо, грела, грела яйца, и вылупились малыши. Вот ворона их кормит. На червячка, на червячка, на червячка, на червячка. Спасибо, мамочка! Кар-кар! Спасибо, мамочка! Кар-кар! Спасибо, мамочка! Кар-кар! Спасибо, мамочка! Ку-ку! Кто один? Кукушонок! Раз, два, три, четыре, пять. Вышел дождик погулять. Шел неслышно по привычке. А куда ему спешить? Вдруг читает на табличке. По газонам не ходить. Он вздохнул тихонько. Ох! И ушел. Газон засох. Раз, два, три, четыре, пять. Па-па-па-па-па-па-па. Вышел дождик погулять. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Шел неслышно по привычке. Па-па-па-па-па-па-па. А куда ему спешить? Та-та-та-та-та-та-та. Вдруг читает на табличке. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
по газонам не ходить. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дождь вздохнул тихонько. Ох! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля. И ушел. Газон засох. Па-па-па. Па-па-па-па. Дождик, дождик, кап да кап, ты не капал бы на пап, ты не капал бы на мам, приходил бы сразу к нам. Папа, сыро, мамам грязно, нам с тобой распрекрасно. Дождик, дождик, кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ты не капал бы на пап, да-да-да-да-да-да-да. Ты не капал бы на мам, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Приходил бы сразу к нам, та-та-та-та-та-та-та. Папам сыро, та-та-та-та. Мамам грязно, ля-ля-ля-ля. Нам с тобою распрекрасно. Так, теперь про мальчика. Когда хожу я без очков, я наступаю на жучков и укусить могу шкатулку, вполне приняв ее за булку. Зато в очках я никогда не сел на спящего кота, не вышел в сад через окно, не спутал почту и кино. Но для того, чтобы видеть сны, очки мне вовсе не нужны. Где очки под кроватью валяются? А ночь нужна, и тишина, и звезды в небе, и луна. Нужна подушка и кровать. И нужно глаз не открывать. Когда хожу я без очков, та-та-та-та-та-та-та-та, я наступаю на жучков, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, и укусить могу шкатулку, па-па-па-па-па-па-па-па-па, вполне приняв ее за булку, ам! Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Зато в очках я никогда не сел на спящего кота. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. Не спутал почту и кино. Не вышел в сад через окно. Да-да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да-да. Вот я последняя. Но для того, чтобы видеть сны, па-па-па-па-па-па-па-па, очки мне вовсе не нужны. Вот сон у него какой. Очки мне вовсе не нужны. Травка, у него сон, ему снится травка и зайчик. А ночь нужна, и тишина, и звезды в небе, и луна. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. Нужна подушка и кровать. Да-да-да-да-да-да-да-да. И нужно глаз не открывать. Та-та-та-та, та-та-та-та. И нужно глаз не открывать. Па-па-па-па, па-па-па-па. Нарисуй хоть пол там в сказке, поучаствуй. На, пол нарисуй ему, а то он у тебя висит в воздухе. На, пол. Пол какой-нибудь, коврик. Ну, спит. Ну, спит, не буди. Нет. Все, не буди, пол. Ну, спит. Пол, да. Спит там, спит, мальчик, давай. Спит. Ну что, молодец, сказки ты любишь, слушаешь хорошо, умничка. Смотри.